Провод, а у меня тут был Анку я э, живу из Москвы, я нахожусь в центре Симферополя, напротив памятника Ленина. Э, приехал в Крым, приехал Геннадий Балашов, и его сейчас защищают, чтобы его не побили. А его так и побили. <реклама>

Митсубиси зеленая не с вами была. 10? Да нет, это крыса да. туда там да. Мы же да. таксисты. Да. А вы нам скорость да Шевченко не всех... сохраняли жизнь. Нет. Скорость Шевченко скажет. Я никогда с вами не воевал. ребята. у меня у самого офис сгорел почти. У вас тут, конечно, агрессивно, потому что я задал два вопроса и такая агрессия. Какие вопросы вы задали? банана стрелял по советским войскам в аэропорту ну, это не очень опасно да а какие вы вопросы задали а кому ну вы говорите что агрессия. я спросил вам деньги нужны потому что эмбарго никому не надо Перекреста. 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 почему вы приехали в Симферополь? Почему вы приехали в Симферополь? А? А? Почему приехали с Посмотреть. Да, да. И сейчас -я А второе, Еще один.

Кто-нибудь, что мы обязательно поедем... Чтобы... Я поеду... В общем, чтобы... чтобы... тут накаляют, тут вот полуток Крыму. И а в данный момент...

я все это сказала. Что произошло? Это Балашов, да, Геннадий? Да, это Геннадий Балашов. Мы стояли на площади. Он подошел и начал говорить, что вот он приехал поговорить. Но это был никакой не разговор, это была настоящая провокация. Он начал говорить, я вам привел деньги, вам что, деньги не нужны? Естественно, все люди начали на площади говорить, нет, нам ваши деньги не нужны. Он реально начал провоцировать народ на то, чтобы были беспорядки. Да. И э, с ним было два нанятых человека, которые это все снимали. Да. И этот говорит, командир, ну сняли, я могу уходить, его тоже задержали сейчас. Что, это мы кого, все слышали, а, Он А он Балашову обратился один из снимающих. Ну что, командир, мы можем а, э, да, уже уходить? уходить. Да, его как задержали, он говорит, да. да. Это что? Это же крымская бытва. Кто говорит? Балашов, Балашов сказал, конечно? лично Балашов. А у него что-то, вижу, ссадин, там его немножко... Да никто его ничего не тронул. Люди, давайте я приду на Майдан хоть раз и начну говорить. Мы <соединяющие> что такое? Так, что, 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 что? Вот, то есть не верьте ничему пожалуйста, донесите мы просим всех блогеров, просим журналистов пожалуйста, донесите нашу позицию да, правда, мы пока. не за то, чтобы выйти ведь из-за чего все началось не против Украины, не за выход из Украины мы просим услышать материковую Украину нас, простых крымчан мы просим услышать наши требования просим услышать, как нам здесь живется наши чаяния, нас не слышит никто нам всегда назначают власть сверху да коле да и последняя точка отмена поправки о расширении прав языковой э, закон вот он естественно уже поднял весь юго-восток то есть не надо, пожалуйста, донесите правду. Всё, спасибо. Да, а сейчас пожалуйста. вы сказали, а да. правду никто не скажет, потому что все эти программы, которые один плюс один, интер и все остальные. 1 +1. Я просто говорю, Нет, просто. они да. все врут, да. самое да. настоящее врут на самом деле. Да. Потому Люди что, потому, говорите, что я сам с Питера, мне звонят оттуда и говорят, как ты там, сынок, живешь? Я говорю, пожалуйста, придите, посмотрите.